мы видим в нашем громаде, к сожалению, почему-то, мне непонятно почему, слаживается такая негативная тенденция какого-то разгильдяйства на местах и безобразия. У нас уже была подобная ситуация в том году в генической школе села Азовского по Старому Фрунзе, когда такая же ситуация была. Выделили деньги, провели тендер, почему-то опять провели его к осени. Строители приступили к ремонтным работам, вскрыли всю крышу. Для кого-то новость, но для всех нормальных, адекватных людей мы все прекрасно знаем, что осенью у нас идут дожди, а зачастую наши особенности нашего региона, эти дожди бывают сильные и проливные. И в итоге пострадали очень сильно корпусы учебных заведений, где учатся детки в Азовском. Потекли стены, обои, полы, в общем, ужасное состояние. Жители села Азовского, мамы, папы, дети, которые учились в селе Азовском, взбунтовались. Была проведена сходка, потому что средства, естественно, по косметическому ремонту планировалось, что лягут на их плечи. Народ взбунтовался, была сходка. Мы, как кандидаты на тот момент в депутаты, я и Александр Викторович Пинаев приезжали, и другие были представители власти. И все-таки общими усилиями мы дожали эту ситуацию, что подрядчик частично устранил эти помехи за свой счет. Ну, я понимаю, что всегда легче критиковать, чем работать, но все-таки, если допускаются в работе ошибки, то разумные люди, наверное, из них делают выводы и делают все для того, чтобы впредь не допускать подобных ситуаций. Но вот подобная ситуация опять повторяется по 4-й школе. Возникает вопрос, почему бухгалтерия централизованная и руководство так поздно провели тендер? Если они провели тендер в осень, почему эти подрядчики, строительная бригада, делала ремонт этой крыши всю осень и зацепила зиму? Нам было всем сказано о том, что ремонтные работы прекратятся до конца года, но еще в начале января ремонтные работы продолжали идти. Были дожди, был снег. В итоге в аварийном состоянии сейчас коридор, в аварийном состоянии классы, везде плесень, грибок. А 10 января, буквально через 2 дня, в эти классы, а в старом корпусе, те, кто не знает, учатся именно начальные классы. Маленькие детки, 1, 2 и так далее классы сядут за парты, будут вдыхать эту плесень, этот грибок, который на стенах. Руководство школы почему-то эту ситуацию филонит, как говорится, пустило на самотек. Я несколько раз обращался к начальнику отдела Бондарю Анне Дмитриевне, это была ситуация и в конце октября, и в ноябре, говорил о том, что идут дожди, ускорьте процесс, усильте бригаду, если не хватает рабочих на выполнение этого объема, нужно их добавить, для того, чтобы этот процесс ускорить и работа была закончена. Мне вообще да, мы под контролем, все держим под контролем. Но вот буквально недавно мне прислали фотографии, видео. Их я предоставлю журналистам для того, чтобы они опубликовали. Эти фотографии, эти видео сняли сами родители деток, которые там учатся. И вы сами увидите, что коридор, классы в ужасном состоянии аварийном, грибок, плесень. Все, на что способно было руководство школы, на то, чтобы поставить дополнительные дуйки, чтобы подсушить. Но подсушить стены мало. Если там уже завелся грибок и плесень, нужно проводить серьезные работы. Обрабатывать стены этим грибковым покрытием, наносить штукатурку. Нужно взять, чтобы Держпослужба по итогу этих работ взяла образцы, безопасно ли детям находиться там в классах, безопасно ли им дышать этой плесенью, этими грибками. Вы знаете, что она распространяется спорами по воздуху. Я по этому поводу обращался к нашему руководству, которое курирует образование. Был у меня разговор с Поповой, с Бондаревой и с начальником централизованной бухгалтерии госпожой Черниковой. Они меня уверили, что ситуация под контролем, меры будут проводиться, где-то они будут в этих классах, если не смогут вовремя провести ремонт, деток отселять, хотя куда они будут отселять, большой вопрос, свободных классов нету. Почему они позволили, чтобы эта ситуация вообще образовалась? Почему не проводятся серьезные работы в этом направлении? Ведь уже послезавтра, повторюсь, маленькие детки садятся за парту. Это ваши дети, наши родственники будут дышать вот этой плесенью, этой сыростью. Потому что на этих этапах строительства
я считаю, что централизованная бухгалтерия как заказчик и который орган должен контролировать выполнение работ. Возможно, недобросовестные подрядчики, неквалифицированные, которые затянули эту ситуацию так долго и опять вскрыли крышу полностью на всех корпусах, вместо того, чтобы делать поэтапно. Руководители школы номер 4, директоры, заступники, которые непосредственно находятся там на месте. И если вы видите, что ситуация выходит из-под контроля, нужно бить на бат и бить во все колокола. И не допускать ту ситуацию, когда наши дети будут вынуждены садиться за парту в классах с грибками. Мне пообещало руководство, которое курирует образование, о том, что меры будут приняты. Ну, как говорится, у нас обещано, к сожалению, 3 года ждут. Посмотрим, насколько они будут реагировать. А пока моя задача как депутата и депутат, который входит в гуманитарную группу, гуманитарную комиссию, контролировать, информировать вас, уважаемые избиратели, уважаемые жители, что происходит, публично давать по рукам таким людям и давать свою оценку для того, чтобы процесс ускорился и не повторялся. Почему эти этапы, названные мною люди и органы, не контролировали? Большой вопрос. Хотя они пристально уделяли и уделяют внимание своим заработным платам, которые выплачиваются с наших с вами налогов, уважаемые зрители. Руководство нашей централизованной бухгалтерии в месяц получаем в среднем 20, 24, 23, бывали месяца и по 50 тысяч гривен нарахованы заработные платы. Вот тут, наверное, отпускные посчитаны. Значит, бухгалтера у нас получают 15 тысяч, 12 тысяч этого же центра бухгалтерии по обслуговыванию закладів освіти, этого органа, который производит все тендерные закупки, который является заказчиком ремонта крыш и должен за такие деньги, как минимум, их отрабатывать. И контролировать, чтобы такие вещи не доводить до того, что случилось. Но, как видим, эти люди у нас, к сожалению, не отрабатывают свои заработные платы, но не стесняются их себе выписывать вместе с заработными платами и премиями. Я не понимаю, может я что ли не понимаю, что у нас бухгалтеры такая важная, ответственная работа, нас сродни зарплате шахтера, зарплате медика, который получает медсестра 7 тысяч на руки, что на кнопки нажимать это у нас так ответственно, важно, и они должны получать заработную плату по 13-15 тысяч, руководитель 20 тысяч плюс. Ну, у каждого, конечно, свои доводы, вы можете их озвучить в комментариях. Я считаю, что зарплата завышенная, и нужно умерять свои аппетиты, или как минимум эти деньги отрабатывать. Но на тех примерах, о которых я вам говорю, мы видим, что деньги эти не отрабатываются, а бессовестно себе начисляются в качестве премий и зарплат. Также по вашим обращениям, которые вы мне пишете в личные сообщения при встрече, вы просили меня, чтобы я сделал запрос и все-таки довел до вас, сколько же у нас получает руководство чертой школы. Тут не только по руководству, тут, как говорится, по всему штату. Значит, господин директор у нас получает 18 тысяч плюс, 18, 20, заступники 20, 26, 23. Я все эти копии предоставлю журналистам для того, чтобы вы могли видеть, куда тратятся ваши деньги. Да, основную часть заработных плат, это идет целевая субвенция с государства, но часть доплат, премии все-таки идет с нашего бюджета, с местного. Мы видим, что некоторые учителя, ну, как по информации тех же родителей, тех же учителей, которые там работают, особо приближенные к телу руководства, у нас получают баснословные заработные платы. 25 тысяч гривен в месяц, 27 тысяч гривен в месяц. А молодые учителя, которые тянут свои семьи, которые пытаются как-то устаканиться, которые хотят оставаться в нашей стране и не эмигрировать за границу в Польшу и Чехию, то есть то молодое поколение, которое получило высшее образование, хочет остаться в нашей стране и работать на ее благо, учить наших деток, они получают 9 тысяч, 7 тысяч и так далее. Меня, знаете, шокировал тот факт, что помощники, ассистенты учителя у нас получают по 12-14 тысяч, больше, чем сами учителя. Это какую же такую работу выполняют у нас ассистенты учителя, и за какие такие заслуги им начисляются такие высокие заработные платы. В то же время, как уже писал наш известный местный медиаресурс «Новый визит», сотрудникам
техническим сотрудникам школ. В этом году нам даже премию не выдали. Им даже не выдали премию под Новый год, что я считаю вообще бесчеловечно. Они как получали свои 6 тысяч, так они, к сожалению, бедные получают. Как-то была статья о том, что у нас в среднем заработная плата 11-12 тысяч. Это очень взбунтовало местное население. Было непонятно, откуда у нас у местного населения 12 тысяч, если в основном получают даже бюджетники минималку. А вот с таких зарплат. Некоторые у нас получают 30-20 заработной платы, а техперсонал и учителя молодые, которым уже кормить свои семьи и не эмигрировать за границу, получают минимальные заработные платы. Зато у нас начальство и особо приближенные к начальству люди получают по 20-30 тысяч заработной платы. Вот так у нас начисляется распределение бюджетных средств. Понимаете, меня эта сама ситуация пугает, почему продолжается такая негативная тенденция, особенно по ремонту школ. Ведь уже недавно была публикация в средствах массовой информации о том, что осудили. Геническая прокуратура добилась, вынесли подрядчику, который проводил ремонт крыш в Новотроицком районе, и был увлечен и доказаны факты расхищения имущества. И реально человеку светит срок, выясняется круг всех лиц, которые были причастны к этому. Почему подобная ситуация продолжается в нашей громаде, в наших школах? Имела ли в той же Азовской, в 4-й школе при ремонте крыш место подобный факт, я не знаю. Утверждать не берусь. Я не орган прокуратуры и внутренних дел. Если они заинтересуются, то займутся этим вопросом. Но все-таки, знаете, как говорится, налицо вот такая чиновничья безлаберность, халатность и некомпетентность. Все-таки хотелось бы после таких выступлений, чтобы руководство этих заведений добросовестнее выполняло свои посадовые задачи, за которые они получают такие космические баснословные деньги, и уважало больше людей и целесообразнее тратили деньги жители нашей громады. Также ко мне обратились как к депутату жители Новоалексеевки, родители крымско-татарских учеников первой школы, с просьбой о том, что в первой школе, где у нас директор господин Люманов, прямо во дворе, на территории школы, где бегают детки, навален строительный материал, были открыты люки, куски арматуры, куски бетона, осколки шифера. Это все происходит в учебный процесс на самой территории школы, открытые траншеи, где бегают детки. Почему такая ситуация? Я выезжал на место, смотрел, родители прислали фотографии, их я тоже опубликую, чтобы вы видели, что происходит. После моего обращения к начальнику отдела образования госпоже Бондаревой частично были устранены ошибки, но все же возмущает сам факт, почему руководство школы допускает, чтобы на территории самой школы, где учатся дети, были подобные вещи. Неужели вы не понимаете, что это грубейшее нарушение техники безопасности? Не дай бог, ребенок где-то на перемене будет бежать, спотыкнется, ударится головой в тот же бетон или кусок арматуры, кто за это будет нести ответственность? Почему вы так халатно относитесь к своим служебным обязанностям? Я убедительно прошу вас, директора нашей громады, провести проверку и посмотреть на территории ваших школ, в каком состоянии находится, сами, как говорится, подвирья, и провести все-таки нашему отделу образования инвентаризацию наших дворов на территории учебных заведений, чтобы наши детки, наши ученики не подвергались опасности. А здесь подобная же ситуация с заработными платами. То есть 4-я школа у нас, к сожалению, не уникальная в этом плане. Тут у нас также директора, руководство, заступники, не стесняясь, выписывают 24-25 тысяч заработной платы. А те же сотрудники техперсонала получают 4 тысячи, 4 900, 6 200, 6 300, 6 500. Я считаю, что, господа, учитывая, какие вы получаете заработные платы из бюджета, по-другому, как господами, вас назвать, мне язык не поворачивается, вам все-таки нужно
умерять немножко свои аппетиты, помнить, что также в ваших школах работают люди, техперсонал. Я понимаю, что своя специфика школы, у вас там своя сетка заработной платы, но все-таки нужно все-таки этих людей тоже премировать, обращать внимание, что это люди, у них есть семьи, у них есть потребности. В условиях такой тяжелой жизни и таких высоченных цен на тарифы надо как-то немножко умерять свои аппетиты и не забывать, что рядом с вами работают тоже люди, которые тоже ходят на работу, выполняют свои служебные обязанности. Вы знаете, я сторонник того, чтобы каждый житель нашей громады, нашей страны, если он высококвалифицированный специалист, получал достойную заработную плату. Как это делается в крупных компаниях, если человек, сотрудник, вносит свою лепту, качественную лепту, вносит какие-то свои идеи, свои предложения, своей работой подтверждает и доказывает, что действительно он достоин получать высокую заработную плату, то в этом нет проблем. Но если у нас посадовцы выписывают себе 25-30 тысяч заработной платы плюс 20 тысяч премий за счет нас, налогоплательщиков, и при этом, мягко говоря, не очень эффективно выполняют свои функции, то тогда возникает, конечно, вопрос и возмущение у населения, почему сотрудник горсовета, там, какого-то учебного заведения получает за свой труд 7-8 тысяч, а высокопосадовец, который не очень эффективен, получает 30-50 тысяч вместе с заработной платой с премиями. Также я обращался в другие инстанции, делал запросы по заработным платам. И хочу сказать, что доходит, знаете, до абсурда. У нас некоторые сотрудники, приближенные к власти, к руководству власти, которые без году неделю работают в некоторых учреждениях, не стесняясь, выписывают им руководством, конечно, с подачи вышестоящего, премии по 15-20 тысяч, только премии, плюс заработные платы. Конечно, с такими заработными платами будут проедаться миллионы и миллионы бюджетных средств, на которые можно было бы качественно и значительно увеличить инфраструктуру. Вот всеми нами уважаемый врач-нарколог Валерий Семенов поднимал на предыдущей сессии вопрос о том, что увольняются врачи, увольняются медсестры, увольняется персонал. Кто-то переезжает за границу, кто-то увольняется из-за того, что, просто понимаете, отвратительно скотское отношение. Руководство и бухгалтера выписывают себе 20 тысяч гривен зарплат премий, а медсестра получает на руки 7 тысяч, 8 тысяч, которая находится непосредственно с больным, которая оказывает ему первую помощь, у которой, к сожалению, умирают на руках люди и в условиях пандемии, да и просто у кого там тяжелые болезни, которая каждый день находится на работе в стрессовом состоянии. Она за свой каторжный труд, она или врач, который оказывает помощь нашим людям, получают копейки, а руководство получает 30 тысяч зарплаты, 20 тысяч премий, оздоровительные по 15-20 тысяч. Понимаете, в обществе нашем уже давно назревают протесты, и общество бунтует, потому что в нашей стране, к сожалению, сумасшедшее социальное неравенство, сумасшедшая социальная несправедливость. Ведь люди прекрасно понимают, что по сути за их работу они получают гроши. Лично я считаю, что руководитель, если он руководитель эффективный, свои 15 тысяч может получать, но если он эффективный, если он на своем рабочем месте, но если это сотрудник получает 7 тысяч, а руководитель 28, ну, ребята, умеряйте свои аппетиты. Эта жадность, она ни к чему хорошему не приведет. Ведь люди, которые рядовые сотрудники, ходят на работу, они все это прекрасно видят и понимают. Конечно, у них, сидя дома, у них возникает когнитивный диссонанс, сопротивление, возмущение. Это может привести к плохим последствиям. Посмотрите, какие происходят события в Казахстане. Почему вообще люди пошли на Майдан? Да потому что их замучила вот эта тотальная социальная несправедливость, когда одни жируют, а вторые не могут оплатить своему ребенку какую-то секцию, оплатить за газ, оплатить лекарства своим родителям, нормально одеться, нормально питаться. Это все возмутительно, поэтому я считаю, что если человек на своем месте, он высококлассный специалист, и с помощью его действий, его работы они вносят в нашу громаду дополнительные инвестиции, вносят какие-то ноу-хау, они отрабатывают эти средства, это одно.
Но если человек, чиновник, сидит, штаны протирает и получает 50 тысяч гривен, староста, у которого заезжаешь в село, срач, мусор валяются, ни одной детской спортивной площадки, палец о палец ничего не сделали, получает 25-30 тысяч гривен, то это возмутительно. И я против такого, потому что деньги громады и налогоплательщиков нужно отрабатывать. Поэтому наша политическая команда «Левая позиция» будет продолжать держать ситуацию на контроле, делать запросы ежемесячно по всем общеобразовательным заведениям. И там, где руководство школ будут безлаберно относиться к своим служебным обязанностям, мы будем это все доносить до вас, уважаемые зрители. Будем это все ставить в известность, чтобы вы видели, какие они получают заработные платы за наш с вами счет. И будем давать свою політичну і чоловічну оцінку. Добре, хотіла би нагадати нашим глядачам, звертаючи увагу на ті коментарі, які користувачі Фейсбуку писали під нещодавними онлайн-конференціями за вашою участю. Так, там у коментарях люди зазначали, що чому у нас депутати Генічеської міської ради не активні у комунікації із владою, не активні у своєму звітуванні, у тому таке враження, що вони не зацікавлені у тому, аби приходити, комунікувати, розповідати про свої ініціативи, про свою діяльність. І хотіла би нагадати тим людям, які про це писали, що наш майданчик «Медіа-центр» є відкритим як для представників влади, так і громадських організацій, для налагодження комунікації між місцевою владою та громадою. Ось, пане Сергію, що би ви сказали на ці комментарии? Вопрос очень интересный. Я не могу, считаю, что не имею морально такого права давать оценку своим коллегам. Каждый избиратель даст депутатам и народным избранникам свою оценку. Я хочу сказать только одно, что какие-то депутаты работают на местах и не считают нужным выходить в медиа, как говорится, эфир. Какие-то просто не хотят, потому что не о чем рассказывать, потому что год уже прошел, просидели, штаны протирали. Каким-то депутатам намного легче дать какой-то пакет апельсинов, какую-то табуретку подарить, где-то подарить какой-то продуктовый набор. И вот видите, где-то цветочек подарили. Мы такие вот хорошие ребята, мы улыбаемся, нас все любят. Ой, молодцы. Жители смотрят, ой, какие молодцы. Где-то подарили цветочек, где-то там бабушку через дорогу перевели, где-то купили продукты. Это все прекрасно, это все тоже надо, это все тоже замечательно. Если мы, например, левая позиция, собрались перед новогодними праздниками, скинулись, поехали, закупили продуктовые наборы, закупили подарки, проехали у нас там свой список категорийных деток, людей, которые нуждаются в этом, как говорится, занялись благотворительностью, мы не пиаримся об этом, потому что все-таки добро любит тишину, это мое мнение. Подарить цветочек и трубить об этом на всех углах, наверное, это неправильно, хотя я смотрю, что как делают другие политические команды, наверное, нам нужно перебирать их опыт в этом направлении. Где-то подарили конфетки, где-то подарили цветы, где-то какую-то бабушку подержали за руки, и вроде бы у людей сложится такой хороший образ о этих кандидатах, о этих политиках, ай, какие молодцы. Например, выступает Мухин, выступает Пинаев, вот что-то им там все не нравится, они скучные. Но дело ж не в этом, понимаете, намного удобнее, приятнее и комфортнее подарить кому-то цветочек, где-то быть хорошим мальчиком или хорошей девочкой. Но есть же проблемы, которые действительно волнуют население. Они острые. Нужно добиваться, нужно последовательно отстаивать защиту наших избирателей. А на это способен не каждый. Одной рукой они дарят пакет апельсинов, другой рукой эти же депутаты приходят на сессию и всеобщим одобрямсом голосуют за выделение участков земли каким-то жителям иногородных городов, районов. Пакетами прям по 80, по 100 штук принимают. А на людях они хорошие ребята, они ни с кем не ссорятся, они ни с кем не ругаются, все хорошо, все прекрасно. Понимаете, у нас в громаде тысячи людей, которым по закону обязаны получить участок земли, так и категорийные, и детки-инвалиды, просто люди с ограниченными возможностями, те же самые атошники, чернобыльцы. И им ответ один – земли нет. Зато у нас есть земелька для особо приближенных людей. Там руководство получает по 2-3 участка целыми семьями.
Там можете же смотреть, это все же публикуется, не все же это смотрят. Зайдете, посмотрите, там есть чиновник, ему, его жене или его мужу, его детям, его родителям целыми пакетами выделяются участки там, на Арбатской стрелке, где-то сельхозземли. Кто-то потом перепродал, кто-то оставил себе, где-то кто-то пришли какие-то хорошие люди из других городов, занесли денежку определенным депутатам, и пакет принимается у нас решение. И они хорошие, уважаемые, многоуважаемые. Как касается вопроса, где нужно защитить людей, поднять острые вопросы, бороться с чиновничьим беспределом, эти люди в кусты, ну им не надо. Зачем? Нужно быть хорошими, веселыми ребятами. Мы планомерно, регулярно стоим на защите прав наших избирателей. Мы отстаивали и будем отстаивать права наших людей. Если вы знаете, что в громаде, там, где вы работаете, в ваших коллективах, в ваших учебных заведениях, где учатся ваши дети или ваши родственники, просто в какой бы сфере вы ни работали, творится бардак, вы можете всегда к нам обратиться. Мы, как депутаты, что от нашей политической команды левой оппозиции, что сможем, всегда будем стоять на защите простых людей.